Закончились времена, когда это могла делать только Ариана Гранде. Потому что теперь каждый второй тиктокер может легко и свободно брать ля второй октавы микстом и даже парни. Всем привет! Меня зовут Юлия Вершкова, я педагог по вокалу, и после этого урока вы возьмете ноты, о которых мечтали годами. Первое. Все начинается со смыкания голосовых складок. И если вы пытаетесь взять эти ноты криком, толстым смыканием, грудным голосом, то у вас ничего не выйдет, потому что на самом деле эти ноты берутся тихим, тонким звуком. Нет, мы не будем это делать нашим привычным разговорным тоном. Давайте сейчас сделаем такой тоненький, щенячий, скулячий звук. И это и будет основа нашего микста. Именно на таком звуке в этой песне мы с вами будем чувствовать себя свободно и уверенно на высоких нотах. Но, конечно, мы его таким не оставим. На самом деле наш с вами звук состоит всего из 3 частей. Это воздушный поток, давление и вибрация голосовых складок. И качество нашего звука будет меняться в зависимости от того, как мы распределим свою энергию по этим 3 пунктам. То есть, если здесь мы за основу берем тонкий звук, значит, нам нужно организовать такой уровень давления, чтобы на выходе этот звук был очень мощным. И именно здесь, на 2 шаге, мы и будем создавать это давление. Давайте сейчас подразнимся как дети. Это один из самых простых способов достичь громкого, насыщенного звука. Но, конечно же, их намного больше, и все их я даю на своем курсе Shine, который начнется уже в ноябре. Он длится 8 недель, и за это время вы научитесь петь свободно и уверенно любые песни. В Shine прошло уже более 150 вокалистов, и если вы хотите, чтобы вас слушали с восторгами, то присоединяйтесь к нашей прекрасной компании. Наш тонкий звук уже звучит очень мощно, но самое главное, здесь вам нужно следить за тем, чтобы ваше тело не напрягалось. Если вы чувствуете дискомфорт, если вы снова начинаете хрипеть, если ваш голос срывается, вам больно, обратите внимание на мышцы пресса. Они могут предательски перенапрягаться. И всего лишь отпустив напряжение в прессе, например, через скрутку, через тряску и другие маневры по расслаблению, вы сможете выйти на свободный звук. Дальше нас ждет с вами кое-что интересное, потому что в этой песне высокие ноты мы будем петь в нос. Мы создаем еще большее сопротивление в звуке, еще большее давление, и поэтому звук будет еще плотнее, хотя изначально, не забываем, он был очень тонкий. Чтобы отследить, куда идет ваша резонация в рот или в нос, вы можете использовать такой приемчик, как прищепка. Вот я сейчас сделала, я просто закрываю пальцами нос, и если у меня начинает гудеть нос, то тогда это значит, что я пою в нос. Супер. Это просто. Да, конечно же, когда мы с вами будем делать это на курсе, мы будем изучать то, как у нас работает мягкое небо, и через это уже будем выходить более осознанно в разные качества звука, но сейчас просто это можно сделать таким образом. И чтобы соединить наш baby voice с этим назальным звучанием, мы можем представить, что мы маленькие дети, и нас папа куда-то не отпускает, и мы ему говорим: «Ну, пап! Звук идет в нос, у нас такой плачущий тон, скулящий, который как раз-таки дает нам вот это вот тоненькое смыкание, и детский голос, который дает насыщенность в звуке. We go, no pop, pop, pop! Здесь самое
самое главное не петь, а действительно очень сильно обидеться на папу. Почему ты ушел за хлебом? Челюсть, кстати, попробуйте здесь немножечко поддержать, не слишком ее опускать вниз, вот как будто вы действительно маленький ребенок, вы губки надули. Ну, пап! И челюсть у вас особо не отрывается. Самое главное, чтобы она была свободная, да, это уже другой вопрос. И третий завершающий шаг — это артикуляция. Да, мы можем с вами сделать офигенный микс и высокие ноты, но все это будет не иметь никакого смысла, если на словах это все у нас рассыпется. Чаще всего так и бывает. И поэтому в вокале у нас есть такая тема, как модификация звуков, модификация гласных и согласных для того, чтобы нам было удобно петь. Здесь для нас будут представлять сложность такие строчки. We going up, you know together we glowing, gonna be golden, и, конечно же, burn to be, вот та самая сумасшедшая нота. Like I'm gonna be. Если мы будем петь точно по тексту, то получится вот так. You know together we glowing, gonna be golden, burn to be. Вы слышите, что согласные постоянно выплевываются, и из-за этого нет ощущения вот этого сжатого, плотного звука. Что мы делаем? Мы изменяем N на R. We going up, you know together we glowing, а еще лучше будет сказать you know together we glowing. И если вы послушаете, как она пропевает эти звуки, вы услышите, что она не поет N, она поет R. We're going up, up, it's our moment, you know together we're glowing, gonna be golden. Gotta be golden вместо gonna be golden, а вместо burn to be мы будем произносить не просто better be, а better be. Like I'm gonna be, like I'm gonna be. We're going up, it's our moment. You know together we're glowing, gonna be golden. Up with our voices, you wanna catch us moment, gonna be golden. Вот и все, я надеюсь, что сегодня вы узнали намного больше о высоких нотах. Спасибо вам большое за ваше время, за ваше доверие. С вами была Юля Вершкова, и если вам понравилось это видео, я буду безумно счастлива, если вы будете его репостить, отправлять своим друзьям. Это очень поможет мне, и это очень поможет всем нам петь свободнее. Так что пока-пока, до следующих видео.